Сейчас на месте работают спасатели. Следственные органы выясняют обстоятельства случившегося. Утечку нефти обнаружили накануне вечером. Установлено, что нефтепродукты попали в реку из-за утечки, возникшей в результате незаконной врезки на территории комбината Росрезерва при Байкале в городе усоли сибирская Ручеек, она не то, что там вышла, а прямо ручеек вытекал, и причем этот ручеек даже загорался. Ну, то есть брали вот Só на положили, он горит. Врезка обнаружена и ликвидирована. Утечка нефти прекращена. В результате происшествия на реке образовалось нефтяное пятно протяженностью в 10 километров. По предварительным данным, в Ангаре сейчас около двух тонн дизельного топлива. Исследования воды, проведенные Роспотребнадзором, показали превышение предельно допустимой концентрации нефтепродуктов в несколько раз. Превышение составили по поверхностному водоему в 31 раз ПДК превышено было. И по значит, непосредственно по станции первого подъема по резервуару в 9,3 раза было превышение зафиксировано. То, что касается водопровода города Черемхова, превышение было в водопроводной сети э, зафиксировано в 1,3 раза над ПДК. Из-за угрозы попадания нефти в магистральный водопровод был остановлен водозабор, обеспечивающий холодной питьевой водой города Черемхова, Свирский и поселок Михайловка. Как сообщает пресс-служба областного правительства, в эти населенные пункты питьевую воду доставляют из Иркутской скважины, прямо к подъездам домов и учреждениям социальной сферы. На территории Свирска введен режим чрезвычайной ситуации. В Черемхова – режим повышенной готовности. Прошел выброс выше по течению. В районе Усоля, как сообщили, нефтепродуктов. Вся ангара покрылась значит, пленкой. Пришлось э, водозабор остановить. Есть, да, в, в обеспечении холодной воды это три муниципальных образования. Это на Свирск, на Черемхово и на половинку, на Михайловский. Сотрудники МЧС, полиции и экстренных служб ликвидируют последствия утечки. Устанавливают боны для очистки воды, засыпают воду сорбент, чтобы он впитал нефть. После его пропитанные топливом начнут поднимать на сушу. На место выехала специальная комиссия областного правительства. На сегодняшний момент мы в городе Чемхов, в Чемховском завозим воду водовозками а с помощью э, области, в, в связи с утечкой нефти в Ангару возбуждено два уголовных дела. Первое по факту загрязнения вод источников питьевого водоснабжения. Второе по факту хищения нефтепродуктов. Ирина Гапончик, Мария Вайцешка, Николай Крупченко. Новости сейчас.